и Сына и Святого Духа. Сегодня, дорогие братья и сестры, 12-й праздник. Праздник в честь воздвижения креста Господня. Бог по своей любви к человеческому роду послал своего единородного сына, чтобы спасти человечество. Сын Божий, вторая постать святой живоначальной Троицы, пришел в мир и принял на себя человеческую природу. Спаситель взял на себя человеческую природу для того, чтобы очи... очистить ее, осветить и спасти. Этот подвиг очищения и спасения человека совершался на протяжении всей земной жизни Спасителя. И завершился он на кресте, когда Господь распял свои руки волей на кресте и растерзал там рукописание наших согрешений. После воскресения Спасителя, вознесение его на небо. Святые апостолы разошлись по всему миру с проповедью о Христе распятом и воскресшим. Люди обращались своими сердцами верой к Богу и находили в этом подлинное счастье мир и радость. Но первые три столетия жизни Святой Православной Церкви были сопряжены с жестокими гонениями. Людей убивали только за одно слово, что он верует в Христа. Святыни, святые кресты и все святые места, которые были связаны Все искупительным подвигом земной жизни Христа Спасителя были заброшены, и кресты бросили в отхожее место, ну, по нашему такую яму, в грибную яму, куда все нечистоты выливали, высыпали. Иерусалим был разрушенный, и на его месте был строился другой город, Элия. На том месте, где э, были э, гроб Господень, где Голгофа, где кресты были, э, находились, на этом месте был выстроен языческий храм. И в начале четвертого столетия Господь подарил свободу христианской вере. Святой равнопостный князь Константин Великий издал знаменитый миланский эдикт, которым он дал свободу исповедания христианства. Начались э, строиться храмы, люди начали э, открыто молиться Богу, исповедовать свою веру. И святая царица равнопостная царица Елена, мама святого князя Константина. Будучи боголюбивой и благочестивой христианкой, она захотела найти святые кресты, крест Спасителя. Крест являлся святому царю Константину несколько раз, и он даже сделал подобие того креста, который он видел в видении. И силой Христа побеждал своих врагов. Поэтому еще большее желание было и у царя Константина и святой Елены обрести животворящий крест Христа Спасителя. И царица Елена, будучи уже э, престарелой женщиной, она подняла большой подвиг на себя. Она пошла в Палестину и начала там поиски святынь христианских. Она взяла з собою э, слух, священників, э, взяла з собою много э, всяких золота, утвори, э, то, що нужно для для просто для жизни. Прибив в святой град Иерусалим, она начала расспрашивать, где спрятаны кресты, на которых было спят Спаситель и два разбойника. Но никто не хотел об этом говорить. Иудеи хранили это в тайне, никому не хотели рассказывать. Но все-таки царице не удалось одного иудея, сына некого знаменитого пророка, расположить тому, что он рассказал, что ему говорил там его папа, его папе говорил, его папа так по преданию до них дошло, что кресты были в таком-то месте, брошены в такую яму. И царица начал раскапывать эти, разрушила тот храм языческий и начал раскапывать то место. Предание говорит, что когда эти рабочие раскапывали то место, то там было, ну, как навозная куча. И оттуда исходил очень сильный смрад. И рабочие, которые договаривались за какую-то плату, они, когда этот сам начал их мучить, они выходили из этой ямы и говорили, мы не можем больше работать. И царица сидела себе, сделала такое там место, седалище, и сидела там, она все это нюхала сама. И она, когда эти роптали рабочие, она брала деньги, давала им, и они как бы деньгами опять были мотивированы и опять копали дальше. И так они дошли до того, что и раскопали Голгофу, раскопали животворящий гроб Господень, и раскопали то место, где находились три креста. Они достали оттуда святые кресты, обмели их, но не могли определить, на котором был распят Спаситель. Тогда взяли покойника, принесли на то место и начали возлагать на него кресты эти. Когда были два креста положены, покойник ну, не, не воскрешал. А когда положили крест Спасителя, то Он воскрес. Это было достоверным знаменем того, что этот Крест принадлежал имени, именно Спасителю мира. Великая радость была у христиан Иерусалима и округи его, что был обретен животырящий крест Христов. Об этом узнали и патриарх, и народ, и начали сходиться на то место. И все хотели посмотреть на эту великую святыню, но не видели только те, которые находились близко. Тогда попросили патриарха, чтобы он показал всем людям этот крест. И патриарх брал вместе с священниками брали этот святой животрящий крест, поднимали его и на четыре стороны показывали людям и благословляли. Вот этот чин воздвижения Святого Животворящего Креста соблюдается в нашей Церкви до сегодняшнего дня. И вчера, кто был на всеночном дне, то был свидетелем того, как священники воздвигали Святой Крест и благословляли на четыре стороны людей. Святой Крест – это великая святыня, мы молимся Святому Христу и молимся Богу, чтобы Бог силой креста своего сохранил нас от всякого зла. Потому что сил, крест стал носителем животворящей силы Божьей. И мы говорим Христу, то ему поклоняемся, Владыко. Мы кланяемся Христу не как орудию смерти, а как орудие нашего спасения не православные протестанты, они кресту не кланяются, будто бы тому, что на нем был распят Спаситель. Да, на нем был распят Спаситель. Но Спаситель распялся волею, добровольно. Он захотел сам быть распятым на кресте. Он сам возлюбил крест. Если Бог возлюбил крест, то мы не можем крест ненавидеть мы тоже должны его любить. Бога насильно никто не может распять. И если кто утверждает, что Бога насильно распяли на кресте, он не хотел, то этот человек хулит силу Божию, всемогущество Божие. Мы, дорогие братья и сестры, Святым Крестом украшаем свои жилища, мы украшаем храмы, украшаем часовни, мы ставим кресты на каких-то на особенных местах э, на земле, где какие-то события совершались, знамения. Мы крест носим на груди. Христианин, каждый православный христианин должен обязательно носить крестик на своей груди. Независимо от того, из какого металла, золотой, серебряный, медный, деревянный, каменный, пластмассовый, это не важно. Сила креста зависит не от того, из какого он материала с -с сделан, а от того, что на нем был распят Спаситель мира. С крестом мы осеняем себя. И утром, когда встаем, мы крестимся и молимся Богу. Вечером, когда отходим ко сну, мы также осеняем себя крестным знаменем. Перед принятием пищи мы осеняем себя крестным знанием, после принятия вкушения пищи так уже это делаем. Православные христиане имеют обычай также и перед началом работы перекреститься, и в конце работы перекреститься. И Христом э, растворяется наша жизнь. И блажен человек, который э, чтит Святой Крест носит его на своей груди и осеняет себя этим крестным знаменем, потому что силой креста прогоняется от человека всякая нечистая сила, демоны, темные духи, которые, как львы, э, рекающие э, ищут, как бы поглотить всякого человека, как бы привести человека к погибели. Пусть Господь силой честного и животворящего креста укрепляет нас, в нашем земном шествии, в нашем земном странствовании, чтобы мы, будучи непобежденными темными силами зла, прошли благополучно тот путь земного, земной жизни, который начертан для каждого человека. И чтобы мы силой честного Животворящего Христа стали способными мстить себя, в благодать в вечной жизни на небе во Христе Иисусе Господе нашем которому от нас слава, честь и поклонение во веки веков. Аминь.